שלום עליכם, חודש טוב, דרגי דרוזיה. סיבוניה ראש חודש, ראש חודש מנחם אב. יא פרשדה סיבו חצ'ונם סיים פז'לת, שתו בולית חודש טוב, חרושי דוברי מסיץ, פריפולנין בלגה סלווניה, וספחה אירדסט. ידי בוק שתו במי סבמי, זסלושילי ובידית ותת מסיץ, ככי ריאליזוי צפרורצ'סטווה פרוק ישעיהו, שתו אתי דניי בודות פריברצ'ה ויצאנה פרזניץ' ני דניי אינך חרושי דניי. ותת דיין פקה משיח ניה פרישול, נצ'נאיצה אפטרוי אתאפ טראורה, כתורה מסבלודאי מבית יטרי נדיאלי. אתי טרי נדיאלי ופשם נזווייצה טרי נדיאלי, ובתי טרי נדיאלי יסט אתאפ כתורה נזווייצה אף שולחן ערוך דיוויד ניי. דיוויד ניי תזנצ'ת עוד פרווה ומנחם אבה, דו דיוויאטה ומנחם אבה. את פרווה דיין טראור, ובו ויסוקי אתאפ, יפסלד נדיין את הדיוויאטה ואבה. ואת המוק דפלניניה, כזקון את ראורה, כתורה מסבלודאי מוז'ה יסצה סימנצת ותמוזה, סיצ'ס דבבלה יצא אישו ניקתורה אתאפ את ראורה, לפרימר מניקושי מייסה, ניקה כיח וידב מייסה, ניקוריני, ניגביאז'ה, ניברניני, ניקה כיח וידב מייסה, ניפיום וינו, כנישנה ויסקלוצ'ניה את האבלה יצא שבת, שבת וני ניתינג הכו את ראור, נובבוד נדניי, מי נימוז'ה מטווייס פסקול כעת התקיח וידב פישי כתור וביליצ'ה ואתרדסטות של הווקה, יפעתמו מי זנק טראורה אתו אני פטריבלאי מבטי דיוויד ניי. תקיס תישו ניקטור הניואנס נלזה סתירה את הבטי דיוויד ניי, נלזה דיוויית נובוי אדיאשדה התקדלי, תק שתו סיצ'ס נצ'נה יצא נובוי אתאפ הבט הטראורה, אם מינוש דיים סעסובינה אבריאליזציה את היפוארות שסטו הישעיהו, אטום שתו בודית את ידניי פריברצ'ה ויצא נרדס נידני. יש אינטרס נסלווה ופמינה יצב תלמוד ופתום מגילה. תם יסתקוי פרוויל. שהקדוש ברוך הוא, פסיבי שנבה, או נדיות עברי סכם ונרוד, אני ככה יהודר, אני ככה יהודר, יש לי דו פייבלניה את הוודרה, אונו שגטובי ליצ'ניה, מקדים רפואה למכה. און פירתם שתו דיות עודר, אונו שגטובית, ככה ליצ'ניה בודית את המהודר. כשתו את התודר, נעשתיות צהודר, נוסרה זו, פוסטלי תבוא שתו עברי סקנורות פלוצ'ל את התודר, רזרושן יחרם, אונו שגטוביל נפרוטיב אתי את התודר, סרזו גטוביל ליצ'ניה, כק ויליצ'ית עברי סקוון הרודה, אותת הוודרה. יתא דיסוויטי נדיות נם, וברנסטי נד ישדה, אטום שתו וריזולטט אתי דוויטיסית של עד ויזגנניה, מי ובידים בולשוי פדיום, יתקדם איתו כפיימיום פצ'מו בילי אתי דוויטיסית של עד ויזגנניה. איתה כתב לובוי אתאפ והיסטוריה, כגדה עברי סקנרות פרשול צ'יריז, ככית אני פריאט נחקרי דורב, מידה שנזנת, אטום שתו דו תבוא, שתו פאיבילי סטי נפריאט נח מומנטב, דו תבוא וסף שבישני גטוביל, ויחד יסט איכפלז'ניה, ויחד יסט אבה איספסניה, נדו אתמה. ירקי פרימייר אתמו, יבלה יצף תלמוד, ותום מגילה, איס היסטוריה פורימה. גלבני פרובלמת לעברי סקבן הרודה, פורים ססטביל כתו, המן. און שחצל נדה, בוא גונית שתז'ת עברי סקוון הרודה. הכתוביל פרוטיב ניבו, כתוביל גלווה עברי סקוון הרודה, כתורי צ'יריז ניבו, פרישלל, פרסלל, סיביש נבו אתו איספסני, את הביל מורדכי. פסי זנאית, היסטוריה ופורים, שאתה יש עוד דוד תבוא שאתה בפשה פייביל סהמן, או נישוני ביל מיניסטרם, או נישוני נאצ'ל דאז'ה רזגברה וצח השפרו שם, או זה ביל עזה פיסנף כניג הפמי את החשפרוש, אטום שאתה מורדכי, ספס, ז'יזן, צריה, החשפרוש, אותתי דבי אחרני כי בקטן איתרש כתור חצה להיבוא ובבת. התאגדה כך מפומנים היסטוריה, פוס לתבוא שתו זה פייביל סהמן, פוס לתבוא זה כתור בילו שבילו זה פטפיסן וכז החשברוש, או נידי בוגו נתשז'ני העברי סכוון הרודה, החשברוש נימוז'ת וסנות, יעני את קרבה את קניג הפעמית שתאית, שתו אתם נפיסנה, שתו החשברוש הביאזן סווי ז'יזן כמור, מורדכי התאגדה נאצ'ל ספירי ורות. ורוב נסור הקלט נזד, טיסי שי דביצות ווסים דיסת פטרוי גוד, ועדנוי ססוואי בסדה, סקזל לובבסקי רבה, שטועת אי פרוויל כתור מבידי מבטלמוד, תושטו בילה פורים, אונסו שסטבו את ופסיד מומנטה והיסטוריה, כגדה עברי סקי ונרוד הפרחודית, עברי סקי נרוד פרחודית שיריז, ככית איספיטטלני מומנטה. אם ידע שנזנאית, דה שנחת דיה הבאת את הספיטטל למומנט, אתום שלא תברי מן היביש, ידלעת אבה הספיטטל למומנט, וזה יש זרני, סביש ניפד פריגטוביל, דרוגי וידב ספסניה איליצ'ניה.
И как пример отметил Ребе такой интересный вещь, связанная с этими днями, которые мы в них находимся сейчас. Как мы уже начали, что сейчас этот период называется три недели. Сколько дней есть в три недели, каждый знает, 21 день. То есть есть 21 дней траура, которые у нас есть в течение года. От 17 Тамуза по 9 Ава. Отмечал Ребе о том, что кроме 21 дней траура, напротив этих 21 дней траура у нас есть в нашем еврейском календаре, еще до того, что появились эти дни траура, Всевышний уже подарил нам 21 радостные дни, которые они гораздо сильнее, чем эти 21 дней траура, и поэтому они дают нам силу, как пройти эти 21 дней траура, и с уверенностью и надежда, что они тоже будут переворачиваться к радости и к хорошие дни. Давайте будем смотреть, какие у нас 21 дней, которые есть. Во-первых, у нас есть, мы в прошлый шаббат читали глава Пинхас, те, которые находятся не в Израиле, мы читали глава Пинхас, и там во второй половине час главы, мы там считаем все жертвы, принесения, которые надо было принести в храм во время праздничных дней. То есть, как у нас есть молитва Мусав в праздники, в шаббат и в Рош-Ходеш. Почему это называется молитва Мусав? Поскольку кроме жертвы перенесения ежедневной, тамид был дополнительный, принесли праздничные дополнительные жертвы перенесения, которые называются Мусав. В какие дни в году у нас есть Мусав? Прежде всего, это шаббат. Мы сейчас не считаем 53-54 шаббата в году. Мы сейчас считаем сам день шаббат. Кроме день шаббат у нас есть день Рош-Ходеш. Правда, сейчас у нас иногда бывает два дня Рош-Ходеш, но это в результат технических моментов, это не связано с самым Рош-Ходеш. Рош-Ходеш в основном это один день. Как, например, это день Рош-Ходеш Менахем Ав, он один. Значит, это у нас уже две радостные дни. Сразу после этого мы читаем в Тора дни Песах. В Песах это из Тора, это 7 дней Песах. У нас в диаспоре мы отмечаем 8 дней Песах. Но по Тора это тоже по другая причина, которая не сейчас время и место объяснять ее. Но по Тора Песах это 7 дней. То есть у нас уже получается 9 радостных дней. А после Песах какой праздник идет? Праздник Шавуот, праздник Бикурим, как написано в Тора. И опять у нас в диаспоре это 2 дня, но по Тора, и как праздновать его в Израиле по сегодняшний день, это один день. Так что у нас уже есть с вами, мы считали уже сколько? 10 дней, праздничных дней. Следующий праздник по порядку, как упоминается в Тора, это Рош Ашана. И так написано в Тора в 7 месяц и в первый день месяц. И Рош Ашана, который даже в Израиле празднует 2 дня, в Тора он является, в Тора он есть только один день. Причина, почему Рош Ашана это 2 дня, тоже связана с другими технических причин, что связано и со освящением нового месяца, что это стоит отдельный урок и не связан с сегодняшний урок. После Рош Ашана у нас есть Йома Кипурим, это один день везде, в Израиле, в диаспоре. Тот у нас уже 12 дней. А затем у нас есть праздник Суккот. Суккот тоже у нас в диаспоре, мы его празднуем 8 дней. Но в Тора, как его он в Израиле, это 7 дней Суккот. 7 дней Суккот, а затем у нас есть, если 7 дней Суккот, у нас уже есть 19 дней. Правда, у нас в диаспоре тоже 7 дней Суккот. Мы просто в день Шмини Ацерет тоже сидим в Сукке. Это получается как и отдельный праздник Шмини Ацерет, и как 8 день Суккот. Но на самом деле Суккот это 7 дней, так что у нас уже 19 дней. Последний праздничный день, который мы находим в Тора, это праздник Шмини Ацерет, праздник Симхат Тора, то, что у нас идет после Шмини Ацерет. Это не праздник, который упоминается в Тора, это как обичай, это называется Минхаг, это обичай. И поэтому праздник Шмини Ацерет, это является 20 день. А где у нас 21 день? Мы должны же найти... Напротив этих 20 дней траура мы должны же найти 21 радостные дни. Говорит Ребе, 21 день будет у нас праздник Пурим. Хоть праздник Пурим не упоминается в Тора, но он упоминается в Ктубим, Свиток Эстер, это одна из святая послания. Но вместе с тем праздник Пурим же, он же произошел уже после разрушения первого храма. Также тогда можно сказать, что в нем Всевышний приготовил для нас
выход с положения, если он уже случилась, история Пурим произошла уже после разрушения первого храма, между разрушением первого на восстановление второго храма. Объясняет Ребе так, поскольку праздник, все эти праздники Всевышний нам давал много лет до того, что появились эти три недели, в качестве лечения эти три недели. Но почему нам дали праздник Пурим? Почему праздник Пурим является 21 день? Поскольку в нем ярко высказывается эта идея, как мы с этого мы начали, как много времени до того, что появилась Хаман и появились эти удары, уже было лечение и спасение и выход с положения. История, как мы упоминали с Мордехай, то, что Эстер цала царица и так далее, и так далее. Больше чем этого упоминается в Талмуд, что Хаман же предложил Ахашверош 10 тысяч кикар серебро ради подписания этого указа. Написано в том Мегила, сказал Рейш Локиш, что когда Всевышний сказал еврейского народа принесите пол шекела каждого для содержания храма, общий счет полшекель, который дали 600 тысяч евреев в пустыне Синай, это соответствует этой сумме, которую Аман предложил Ахашвирош. То есть, что видно и тогда, что Всевышний до того, чтобы давать удар, Всевышний дал уже это лечение. Я считаю, что особенно в это время, это очень актуальная вещь, которую надо знать. Перед тем, каждый от нас проходит иногда в жизни какие-то испытательные моменты. В своей личной жизни, общественной жизни, в работе, дома. Я не знаком с людьми, которые не проходят никакое испытание, которые перед ними Всевышний не поставил никакой цель, которую они должны его сделать. Особенно сейчас, что мы, все евреи в Украине, проходим сейчас, как все жители Украины, очень тяжелых времен. Но мы должны знать, что Всевышний готовит перед тем, что он дает удар, он уже готовит лечение и спасение. И это и знание, что мы знаем, что уже ждет нас лечение и спасение. Это знание должно укреплять каждого от нас в это время, чтобы мы стояли и держали себя сильно, с хорошим настроением и уверенностью во Всевышнего, о том, что каждый от нас, все еврейских общин, и все евреи Украины, среди всех жителей Украины, мы найдем себя после этого периода на место, которое будет гораздо выше и гораздо лучше, чем мы стояли до начала этого тяжелого периода войны. Поскольку Всевышний готовит всегда лечение до того, что он дает людям какой-то удар. Я желаю нам всем еще раз ходеш тов и шаббат шалом, и дай Бог, что мы с вами заслужили увидеть уже в эти ближайшие дни, как реализуется главное лечение для каждого от нас, это приход Машиаха. Приход Машиаха, который будет менять весь мир, в мир будет хорошая жизнь для всех. Машиах соберет на всех в Иерушалаим, построит Бейт Амикдаш, и 9 Ава уже будет по-настоящему праздничные дни и радостные дни. Ходеш тов и шаббат шалом.